Посмотрите, как красиво смотрится Лаврушинский на закате. Просто потрясающая архитектура. Расположен в глубине собственного двора парка. Двор-парк, который вы сейчас видите, он будет готов половина 12 августа, половина уже ближе к зиме. Все деревья закуплены. Двор-парк нам делала команда Артеза, та же, что делала парк Зарядье, парк Лужники. Пентхаус в Лаврушинском. Просто потрясающие виды на Москва-Сити. Закат встречаем на террасе пентхауса в Лаврушинском. Как вам такие виды роскошные? Просто вся Москва как на ладони.